Ще набрать Українців у смі. Хочу, душа трімтич, проводити сьогоднішнє вічє українською мовою. От раз, значить, з серпня йде марафон нашого народного вічя. Вісім місяців. Пробеги и майдан. Люди сбираются, размовляют, решают по богато проблем. Міста і району пропрацювавши, виконуючи обов'язки 100 днів, навіть тимчасовий мер повинен показати свою роботу. І що ми бачимо? Місто завалено сміттям, навіть далеко від центра, особливо автобусні зупинки, де найбільша концентрація людей. Рекламні щити обідрані, мабуть, місто гроші місту гроші не потрібні з реклами. Мер це хазяїн міста. І чому ж так хазейнувати, що хата не прибрана, грошей не, не на що не вистачає? Може слід думати. На сегодняшний день очень большая потребность есть в войсках, в маскировочных сетях плетут одни и те же девочки. Мне, наверное, самому придется эти плести. Вот нет времени, я буду по ночам плести. Значит, ну, если есть желание у кого-то, без желания лучше не идти. Пожалуйста, подходите в библиотеку, на второй этаж, спрашивайте, кому нужна помощь. Без отопления в Святогорске, Святые горы, санатории. Сегодня потушили котлы. Мы уже лечили детей, там 86 детей. То есть они опять заболеют, опять будем собирать лекарства. Лучше, наверное, собрать уголь и кто-то от кого это зависит, от нашей обл. администрации, пожалуйста, найдите возможность, привезите дрова, уголь, протопите, хоть сделайте теплую воду, чтобы детей этих можно было купать по вечерам. У нас сейчас новый начальник горводоканала, так же? Вот, в общем, тут же сказали, только он явился на порог, сразу потери горводоканала уменьшились на 20%. Понимаете? Это, в общем, или в цирке, или где, в общем, можно говорить. Это так, по хлопку руки. Раз хлопнул, и на 20% уменьшилось. Должны быть показаны герои. В общем, герои в лицах, благодаря кому были эти потери. Ничего не сказано. Еще сказано, мы будем бороться со всеми утечками воды, значит, по всему городу все будем. Но ну, не сказано главное. У нас в городе, ну и в общем для всех, кто живет в нашем городе, знает, что у нас город керамиков, также же. У нас очень много, тыл, в общем, 1200 малых форм цеха, где делают гончарную посуду. И в основном все очищения сейчас идут не воды. Вот это я хочу ну, для нового руководства канала озвучить. А в основном воруется электроэнергия. Зараз у нас такая ситуация в Украине. Волонтерам сказали, что они должны Платити данину нашій злочинній владі. А хто така влада? Вони ніхто просто. Моє род, моя влада. І ми хочемо повідомити, що податкова комісія отримує від нас балалайку. ми їм нічого платити не будемо. Так склалося, що всі посади, ці призначення, і це дуже добре, проходять через громадські слухання, тобто через ВІЧ. Це дуже підтримує. От коротко про себе. Народився в 1973, -му. після восьмого класів школи пішов, поступив до Артемівського державного музичного училища і з першого ж курсу пішов працювати акомпаніатором у фольклорний ансамбль. Закінчив училище в 1992 році і одразу поступив в тому ж році до Славянського державного педагогічного інституту на факультет підготовки вчителів початкових класів і музики. Освіти багато не буває. Тому я ще вищу економічну освіту за фахом менеджмент організації Деякий час працював керівником відділу маркетингу. Деякий час працював приватним підприємцям, 4 роки працював в Германії, генеральним представником United Trans Energy МБХ. Там же в Германії, не, вибач, в Німеччині, познайомився з видатною піаністкою Юлією Сіверус. Вона директор консерваторію в Парижі і нещодавно я з нею спілкувався кажу, у нас у Слов'янську дуже талант та молодь, чи може вона допомогти гостувати концерти. Я отримав згоду. Нічого не помінялося, як раніше крышевались у нас різні злачні місця, прийомки металлолома і прочее. Так это все продолжается по сегодняшний день. І люди об этом сейчас начинают снова говорить. О таких фактах. И э, самое удивительное, что в этом не принимают участие славянского городела сотрудники. Понимаете, вот они как-то изменились. Понимаете, немножечко. А почему-то всплывают личности, вообще не имеющие отношения к нашему городу. Кто-то там на ротации, может, заблудился, кто-то там еще по какой-то причине здесь оказался. Ну, получается, то есть не местные сотрудники милиции начинают восстанавливать те потерявшиеся старые схемки. Мы сразу после освобождения Славянска несколько общественных организаций, это Стар, Славянск, Гуртон, на из Зеленая лента, занимались КТП, занимались учебными заведениями, занимались рынком, дали всю информацию правоохранительные органы получили отписки ну решили повторить эту ситуацию буквально вот две недели назад приходим на ту же свалку сейчас кто-то тут хвалил водопьяного я смотрю, я вам скажу так если посмотреть на эту свалку она с другим концом заходит прямо туда где наши украинцы приезжают лечиться там там ужас стоит у нас меняется начальство у нас привозят одного кота в мешке второго третьего а все остается так же самое. Ребятушки, родненькие, хотелось бы обратиться к вам на с... На с вопросами, почему сегодня нас беспокоит больше вопрос директора дома культуры или как он называется на ЖД вокзале, ДК ЖД, как его раньше называли, больше, чем вопрос про простого порядка в городе, мусора, простого мусора. Почему, когда я утром, э, я живу просто на Артема, это микрорайон лесной, выхожу утром гулять со своим домашним питомцем, э, посадку лесной, так называемую, э, я беру с собой просто пакет, обычный пакет, который стоит 2 гривны, собираю пакет мусора, бутылки, бумажки и так далее, и отношу его в мусор, выбрасываю. Почему мы, вот сейчас нас находящихся здесь 100-200 человек, Человек, не можем каждый приобрести по мешку мусорному мешок стоит 4 гривны 4 гривны собрать этот мешок и выбросить очистить раз в неделю это посадка лесной второй раз в неделю это посадка цнил, третий раз это когда мы проходим кто проходит мимо извините не все может это самолет наш в центре на котором до сих пор стоит э, амбразура сепаров которые остались так уборку мусора надо начинать с тех, кто здесь это делает. Вот один мусорник стоит, прямо показываю. Самый большой город. А второе там на свалке. Вот с этого надо начинать.